Приветствую всех любителей винтажной аудиотехники, винтажных магнитол и всех, кого интересует такого рода ретро-аппаратура. Если вы это слушаете, вы выбрали правильный канал. На этом канале рассказывают о магнитолах, об их истории и о людях, которые любят эту технику. Сегодня на нашем обзоре один из моих любимых аппаратов в моей коллекции. Он ко мне попал в идеальнейшем состоянии. Он в первозданном состоянии аппарат. Совершенно такое ощущение, что им ни 40 лет не пользовались совершенно. Если точно, 37. Рассказать я о нем хочу с особой симпатией. Почему? Потому что действительно этот магнитофон для тех лет, а был он выпущен в 1982 году, по-моему, был эталоном функциональности, дизайна и качества. Как всегда, это Sharp. Сегодня на нашем тесте Sharp GF575. Этот аппарат вышел в 1982 году. История такова, что в 80-м году у Sharp появляется первый двухкассетник Sharp 3 пятерки. Это была первая магнитола, которую выпустил Sharp на рынок. Выглядел, я уже как-то показывал, выглядит он вот так. То есть две кассеты в левом углу, здесь управление радио, внизу акустика. В этом дизайне Sharp выпускает также всем известный Sharp 3 семерки, который становится эталоном, наверное, шарпостроения, эталоном функциональности. Наверное, к нему стремились все. И сейчас это один из самых желаемых аппаратов. Единственный его был недостаток – это высокая очень цена. И в 1982 году Sharp выпускает вот эту модель GF575. И это был первый магнитофон, у которого среди Sharp'ов, у которого кассетоприемники двухкассетных магнитофонов, тут уточню, были посередине между динамиками, а не в уголочке, как у Sharp 3 пятерки, 3 семерки и всех вариаций этих аппаратов, как 909, 919, 3 девятки, 1000. Все были кассетники вот в этом углу, а внизу была акустика. Sharp категорично поменял дизайн, он сделал вот такой длинный аппарат, он стал ниже и длиннее. Длина его примерно 65 сантиметров, потому он кардинально выглядит по-другому. Чтобы было вам понятно, какого размера этот аппарат, я здесь рядом поставлю вот кассету пока, чтобы было понятно, какого примерно размера сам магнитофон. Эта модель сделала революцию в перезаписи кассет. В чем же причина? Двухкассетники уже 2 года завоевывали рынок, и это было очень удобно, особенно, будем говорить, на просторах бывшей СССР, где нельзя было купить пластинки любимых групп, исполнителей. В основном это можно было только переписать с кассеты на кассету. И именно двухкассетные магнитофоны, к ним питали особую любовь, потому что это было удобство, ты мог поставить одну кассету, вторую, и в отличном качестве, без каких-либо проводов, переписать это. Вот Sharp 3 пятерки, 3 семерки мгновенно завоевал рынок тогда советский. Да, это было дорого, но это был эталон, наверное, советского потребителя. Что в этом магнитофоне, в плане перезаписи Sharp сделал? Sharp ввел функцию ускоренной перезаписи. Появился вот такой вот один, если вы посмотрите, только один переключатель здесь такого ярко-желтого цвета. Он точно такой, как все, но он желтый.
Они сказали, теперь ваши кассеты можно переписывать в 2 раза быстрее. Это просто находка для записи кассет в советских условиях. То есть вы теперь можете и себе записывать, и делать из студию, копировать эти кассеты в 2 раза быстрее. Это была, конечно, революция, и думаю, что после этого все двухкассетные магнитофоны и использовали эту функцию. Она была даже в простых моделях. Уже после Sharp 575 ускоренная перезапись появилась даже в небольших батончиках двухкассетных. Сам по себе этот аппарат внутри лентопротяжка была полная копия Sharp 3 семерок. Хочу сказать, что по моему мнению это одна из идеальнейших лентопротяжных механизмов, которые существовали, наверное, за все время. Имею в виду, конечно, в переносной аппаратуре. Здесь есть некоторые функции, которые позже уже в следующей модели обновления этого Sharp, а это был Sharp GF700, который вышел где-то уже на год-два позже, 83-84 год. И там уже некоторых функций в лентопротяжке не было, которые были здесь. Здесь с такой точностью и детализацией сделаны те же самые карманы, куда вставляется кассета, я вам покажу. С такой точностью детализации сделаны кнопки. Я считаю, это самое удачное и мягкое включение среди шарпов. Soft-Touch управление работает здесь настолько мягко, кнопочки нажимаются настолько мягко, при этом у них достаточно большой ход. И есть приятные такие щелчки. Я немножко сейчас увеличу и покажу вам, в чем же здесь фишка. Если вы посмотрите внимательно, тут кроме кнопочки Eject, которая открывает кнопку, есть кнопка Play, Stop, и между перемотки есть вот такая вот кнопочка Q, написано, или Cut, если читать, как она написана латиницей. Такой кнопки не было. Притом она есть, заметьте, в 2 кассетниках одновременно. Естественно, кнопка паузы. Для чего она служила? Когда мы включали магнитофон, вы могли не просто осуществить поиск по концу, вы могли подмотать. Нажимая 2 кнопки, работает подмотка. Нажимая одну кнопку, работает поиск по паузам. Сейчас вот выставлю на одну композицию, значит, на одну композицию отмотает и выключится. Что интересно, в этой же деке, в записывающей, такая же функция тоже самое присутствует. В последующих уже приверженцах этого аппарата, в том же Sharp GF700, было исключительно, в этой деке был подмотка, вот эта, которую я показал вам, а в этой деке только поиск по паузам. Здесь поиск по паузам тоже только в первой деке, но подмотка есть в обоих деках. И это, конечно, улучшает удобство, потому что там, чтобы тебе промотать, допустим, там, ну, образно 20 секунд, тебе надо сделать так: стоп, перемотка, стоп, плей. Или включить поиск вот так, потом отключить и нажать еще раз плей. Здесь же очень удобно. Нажал, подмотал, отпустил. Работает очень мягко, кнопки нажимаются очень мягенько, очень приятно. Я считаю это эталоном среди Шарпа. Хочу также обратить ваше внимание, сейчас немножко верну камеру опять назад. Так. Как здесь открываются кассетоприемники. Открываются они очень широко, заметьте, что очень удобно. В последующих аппаратах такого не было.
Я буду рассказывать о следующих моделях, я буду показывать, что упростилось, что появилось. Но в этом аппарате относительно, допустим, своей приверженницы Sharp 3 семерка пропали там такие функции, которые не очень на самом деле бы нужны, ну, например, там изменение скорости движения ленты, но появились другие функции, как очень важные, как ускоренная перезапись. Заметьте, как кассету удобно ставить, она очень широко открывается. Здесь внутри прекрасные направляющие с пружинами, отдельные детальки, не просто металлические такие скобочки, которые прижимают, а целая деталь. Наверное, все-таки вам покажу, как это важно. Вот в мелочах кроются секреты. Посмотрите, какие направляющие. Или на эту посмотрите. Посмотрите, какая направляющая под кассету. Она позволяла кассете при закрытии кассетоприемника менять свое направление относительно самой крышки кассетоприемника. Видите, позволяет. То есть, когда она закрыта, она вот так. Когда вы ее вставляете, она отходит для того, чтобы вам было просто руками удобно за нее схватиться. Вот это называется японское внимание к мелочам. Это было, конечно, очень удобно. Хочу заметить, что аппарат очень редкий случай, когда на аппарате сохранились родные наклейки и родная картоночка, которая клеилась на заводе. Вот эта картоночка 82 года. К сожалению, многие сейчас покупают такие аппараты, видя вот такие наклейки, думая, что это просто в таком идеальном состоянии. На самом деле эти наклейки самопал. Я вас сейчас научу, как отличить, допустим, наклейки оригинальные от тех наклеек, которые были приклеены уже в наше время, сделаны просто на принтере. Ну, во-первых, если наклейка на этом аппарате, вот, допустим, в 575 очень с яркими цветами, это однозначно подделка. За 37 лет она как минимум должна выцвести. И ее оригинальность именно в том, что она не такая уже яркая. А вот эта картоночка, она в оригинале была желтая. Видите? Вот то, что здесь уже белое, оно на самом деле было желтое. И ярко-красно такие розовые цифры. Сейчас эта наклеечка, эта картоночка, смотрите, как выцвела. Это говорит о том, что это как раз оригинальная картоночка. И поверьте, она сделана из такого картона толстого, который после 37 лет, вот она приклеена только в серединке, вот в этой выпуклой, она не дребезжит. Я не знаю, что это. Какой-то вот такой картон с пластиком перемешанный. Она дребезжит немножко на максимальной громкости. Так вот, также очень легко отличить эти наклейки, когда вы видите такую наклейку и закрывают кассетоприемник чаще всего вот так. И вот на ней вот здесь будет такой ореол белый от того, что пальцами уже эту наклейку трогали 37 лет. Это говорит первое о том, как часто пользуешься аппаратом. Это примерно как руль у машины, понимаете, насколько он вытерт. И второе, вы видите, но эта наклейка оригинальная. Эти наклейки можете запомнить, как должны выглядеть серийно. Еще один минус таких, будем говорить, ремонтников, которые делают вид, что это аппарат новый. Часто эти наклейки, чтобы была видна сама кассета, клеят на нижнюю кромку. То есть смещают вниз. Это однозначно кассеты. И чтобы видна была просто кассета, это однозначно подделка. Это не оригинальная наклейка. Люди снимали эти, конечно, наклейки. Эти наклейки и картонки подразумевались только для продажи в магазине. Люди снимали, потому что хочется видеть, как вращается кассета. Хочется видеть, сколько там осталось записей и тому подобное. Потому, естественно, доживало этих наклеек очень мало. И это огромный показатель того, что этот аппарат оригинальный. Включается аппарат вот таким переключателем on-off. Кстати, не во всех аппаратах. Я вот вам забыл одну вещь сказать. Допустим, этот аппарат породил целую серию подобных на базе него сделанных магнитофонов. Это Sharp
757 для японского рынка, 787, 858 аппарат, который был самый навороченный с эквалайзером. И была очень упрощенная такая же версия в таком же дизайне, Sharp 565, где почти не было хрома, много функций не хватало. Что интересно, есть разные версии, в которых вот такая вот буквочка W стоит. Это как раз означает, что в аппарате есть функция loudness, поднятие низких частот, то есть вуфер. Так вот, в аппаратах японских здесь был другой переключатель, и здесь было так, как у них было, то есть, извините, здесь был такой же переключатель, а вот с этой стороны был еще один такой же, потому что там были только FM и длинные волны, и не надо было диапазоны переключать, вот как здесь, двое средних, длинные и FM. Что интересно, это один из последних топовых аппаратов, точнее, последний топовый аппарат в линейке Sharp, который можно было при выключенном функции ON включить магнитофон. И после его выключения он полностью выключается. Для включения радио, конечно, надо было перевести этот в режим ON. Радио, естественно, включается переключателем радио. Также здесь есть линейный вход. Сейчас я вам расскажу все более подробно по переключателям. Давайте я увеличу немножко, чтобы вам было лучше видно. Вот, наверное, так. Ну, здесь раздельный звук. Два канала. Низкие, высокие частоты, уровень микрофона, микширование микрофона, можно было микшировать входы микрофона, функция loudness, очень полезная, поднимает низкие частоты, переключение в каждой деке типа ленты, то есть нормал хром, нормал металл для записи металла, рек мьюты паузы для записи, счетчик только для правой деки. FM, есть такая интересная функция, здесь очень мне нравится, FM mute, то есть можно было моно, можно было стерео и можно было стерео с включенным FM mute. Эта функция не давала лишним шумам между станциями, когда вы перематываете, ищете станцию, слушать лишний шум. Сейчас я вам, наверное, давайте я вам покажу, как это работает. То есть вот, видите, тишина между станциями. Вот нашла следующую станцию. Если включить эту функцию, будет вот так. Выключить, точнее, функцию. Видите? Идет шум, потом следующая станция. Как классический приемник. Японцы умудрились эти шумы убрать. И мы теперь можем спокойно искать станцию, не слушая эти шумы между ними. Превосходно, по-моему. Также функция поиска по паузам. Давайте покажу, как работает. То есть сейчас идет композиция, я выбираю, сколько композиций промотать вперед или назад. Так я включаю перемотку, и она ищет композиции. Что интересно, также функция имеет возможность останавливать по паузам. Допустим, если сейчас играет композиция, я могу ей сказать аппарату 2, 3, 4, 5 или одну композицию проиграть и остановиться на паузу. Что очень удобно. То есть послушаем одну песню, и дальше он остановится на паузу и будет ждать моих следующих действий. И также можно сделать до 5 пауз. Опять же, здесь есть индикатор. Одна полосочка, индикатор уровня записи. Настройка, шкала приемника. Что интересно в шкале приемника, вот здесь стекло, закрывающее шкалу приемника, она откручивается. Здесь маленькие болтики, вы можете открутить, протереть и закрутить ее назад. Все спрашивают, зачем? Ну, наверное, пыль. Нет. Вы могли свою любимую станцию
настроить, открыть и потом сделать пометочку вот здесь где-то о том, что эта станция находится вот здесь. Такая был уровень память для станции. Динамики здесь 16-сантиметровые. Также имеются твиттеры, то есть двухполосная система. Также, что интересно, здесь есть микрофон встроенный. Допустим, у уже более поздних аппаратов, там и 800-го шарпа, даже у 939-го, нету микрофонов. Топовые модели и почему-то перестали оснащаться микрофоном. Вот подключаете, что называется, вот здесь два разъема микрофон и записываете что-либо. Здесь микрофон еще есть. Я, честно говоря, не понял даже, где он здесь находится. Здесь вот только декоративные решеточки покажут. Но он есть. Я вставлял кассету, записывает, и звук записывается с микрофона. Что интересно. Я сейчас вам покажу, первый раз, наверное, покажу вам, как должен выглядеть настоящий оригинальный шнур, к примеру, для шарпа. Я отключу этот аппарат. Видите, как выглядит настоящая, должна выглядеть вилка для шарпа. То есть эта вилка, в принципе, под 100 вольт. Но вот такой оригинальный, с ним шел в комплекте переходник из такого толстого пластика. И, соответственно, он одевался сюда. И этот шнур превращался в европейскую версию. А с обратной стороны вот такой квадратный разъем. Вот такой вот шнур. Шнур здесь в идеальнейшем состоянии. Я такого не видел еще. Как будто им вообще никогда не пользовались. Как и сам аппарат. Я был удивлен. Я покупал у первых владельцев его. И, честно говоря, как мне сказали, он всю жизнь простоял за стеклом в серванте. Им не разрешали никому пользоваться. Вот. Что мы еще имеем на борту? Хочу, как всегда, показать вас, что у него есть с обратной стороны. Итак, с этой стороны есть ручка настройки, то есть тонкая настройка, основная настройка. Посмотрите, как сделано удобно. Все такое хромированное. С обратной стороны, так как это версия Z, то есть для азиатского рынка сделанная. Здесь можно найти вот иероглифы, с одной здесь иероглифы идут. То есть в основном такие аппараты везли военные из стран, где они проходили службу. Афганистан, Ливия, такие страны, Пакистан и тому подобное. Потому они версии Z, но они полностью соответствуют европейским стандартам. Эта версия Z, она в основном только чаще всего отличалась цветом. Тут, конечно, для батареек, посмотрите, даже поролончик как новенький. Как новенький, обычно он уже рассыпался. Подключение дополнительной акустики, функция Beat Cancel, 3 варианта для приемника, Light Out, переключение для Light In между фоно и другим иным источником. Фонокорректор подключения, конечно, имеет возможность подключить проигрыватель, что по тем временам было очень важно, потому что основным источником качественного звука было виниловые пластинки. Заметьте, опять же, те же мелочи, чем здесь сделали таким образом, чтобы сами по себе разъемы смотрели под 45 градусов. Это позволяет вам подключить разъем и поставить достаточно плотно к стене
чтобы это не торчало и не мешало, и не цеплялось. Вот такие вот вещи, будем говорить, это еще та самая Япония, когда все лучшее было сделано, и каждой мелочи такое внимание было. Посмотрите, даже разместили вот разъемы под 45 градусов. Такие мелочи. Также у аппарата есть уже одна антенна. В его предшественников стояло по две. Здесь уже стали делать одну антенну. Она не очень длинная, но 3 колена. Мне, допустим, я у себя, когда дома пробую приемники, если приемник ловит без выдвижения антенны, я считаю, что это прекрасный прием у радио есть. Так вот, эти аппараты в основном у меня ловят антенну, не приходится открывать. Это говорит о том, что все с ним нормально. С этой стороны мы имеем вход. Здесь можно отключить болтик и переместить вниз, и тогда будет 100 вольт, вверх 220, а также подключение 15 вольт отдельного источника питания. Аппарат, как я говорю, мне очень нравится. Это одна из изюминок моих коллекций, потому что его состояние просто безукоризненное. Просто, совершенно не пользовались им. Это именно, что он не восстанавливался. Вы не поверите, я его даже не мыл ни разу, не протирал. То есть он настолько прекрасно хранился где-то за стеклом. Вот что я вам еще хотел рассказать об этих аппаратах. Наверное, все. То есть несколько лет этот аппарат был топовым в линейке Sharp. Потом появился Sharp GF700, который сменил этот аппарат в продаже. В принципе, спасибо всем, кто меня слушает, кто пишет комментарии, кто ставит лайки. Подписывайтесь. Буду очень рад вас радовать своими новыми видео. Пишите, комментируйте. До свидания, друзья.